У нас в гостях в пресс-центре в Сухуми помощник президента Республики Абхазия по международным делам Максим Авицба. Ахра, мы рады вас приветствовать. Спасибо, что нашли время. Я передам слово спутника сети. Наталья, представьте, пожалуйста, гостей. Да, добрый день, коллеги, дамы и господа. Приветствую наших представителей СМИ, приветствую гостей в Сухуми, в Донецке. И у нас в гостях начальник информационно-аналитического управления администрации президента Юрий Павлович Вазагов. Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо, Наталья. Итак, я еще раз всех приветствую. Мы будем говорить о событиях февраля 2014 года на Украине. Но хотелось бы, Максим, вы как человек, который учились на Украине, хорошо знакомы с ситуацией того, что было до этих событий. И вот с оглядкой на прошлое, на ваш взгляд, как такое стало возможным, что националистические настроения на Украине все-таки взяли вверх? И была ли для этого почва во времена предшествующей ситуации 2014 года? Ну да, действительно, я учился, тогда это была Украина, сейчас это российские регионы. Я учился в Горловке, на Донбассе. Болит душа, естественно, все, что я вижу, все, что там происходит, я принимаю это очень близко к сердцу, как и многие. В то время, коротко скажу, когда мы видели вот такие проявления украинского национализма, это были ранние 90-е годы. Ну, все это казалось каким-то фольклором, какой-то шуткой. Я уверен, многие со мной согласятся. Тогда мы представить себе не могли, что ситуация может развиться до такой степени, что сегодня на Донбассе и в Запорожской области идут ожесточенные бои. Спасибо, Максим. Ахра, вот я вас хотел спросить, в период государственного переворота в Киеве 2014 года, февраля, какие были настроения в Донецкой Народной Республике в тот период? Когда все эти перевороты начинались или заготавливались, да, зарождение, когда только все области пытались максимально стянуть туда протестующих, то Донецк отправил ведро угля со смыслом, что пока вы страдаете ерундой и рушите, мы работаем, потому что угольный край занимался работой, он не хотел в этом принимать участие. Но когда уже случилось так, и случилось в том, что переворот состоялся, легитимность власти подверглась сомнению, многие начнут связывать это с Абхазией, что в Абхазии тоже что-то так было, и легитимность этому всему придавали. Но момент в том, что это с 2003 года готовилось. Через футбольных хулиганов, через УНА, УНЦО, УПА, через этих ребят их вывозили в Польшу, тренировали. Это не один день все получилось. Это шла методичная подготовка. Потом через финансирование их вытягивали. Момент в том, что мы этого всего, пока сюда приехали, не увидели. Нам показалось, что это случайно, и что мы встанем на сторону русского мира, просто придем сюда. Мы с каждым днем, находясь здесь, тогда больше и больше убеждались в правильности сделанного выбора, что мы на этой стороне, что мы за русский мир. Потому что мы сюда пришли и это все прочувствовали, что чуждый нам Запад, который мы отрицаем, он во всей своей красе в проявлении, потому что они залезли не только через национализм, они пошли и по религиозному пути, много где, здесь столько было сект, здесь столько было всяких разных течений, движений и толкований, что мы ужаснулись. И слава Богу, что, как и везде, двигателем что прогресса, что всяких революций и так далее, здесь стала молодежь и смогла отстоять. И вот те первоначальные этапы, которые были необходимы для того, чтобы сформировать государство, армию и так далее, легло на плечи молодых ребят. И как у нас в Отечественной войне немало ребят, кому было 15-14 лет, которые встали наравне с взрослыми и отстаивали. Поэтому предпосылки, которые к этому вели, до конца мы ощутить, мы здесь внутри не жили, мы пришли извне, да, но уже пообщавшись с местными и так далее, таких предпосылок не было. Скажем так, что, например, куда мы пришли в Донецк, для нас раньше по телевизору был всего лишь один олигарх, да, но Донецк, наверное, достиг своего пика развития
и общество, наверное, уже вот следующий этап только развал, наверное, к нему и вел, потому что чересчур много всего здесь происходило, на каждый квадратный метр олигархи, и люфт простого люда и олигархата был велик, что, ну, я думаю, что это было неизбежно. Это просто как везде, дамбу прорывает там, где трещина, да, наверное, трещину дало разделение на национализм и еще что-то, но по-любому здесь что-то случилось бы, потому что так оно не могло идти, как было. И брать в расчет в то, что когда один народ, одна история, и потом появляется юридически еще маленькое государство, оно же тоже хочет что-то свое иметь. Но если это все находится там, Илья Муромец и так далее, все те сказки, чем гордимся, герои Великой Отечественной войны, они все вошли в историю России, создавать, значит, пришлось им альтернативную. И они пошли, потому что даже попадающие нам в плен ребята с западной стороны Украины, поверьте, никто из них Бендеру до 2014 года не знал. Это мы что-то со своей пропагандой тоже начинаем. Вот они, бендеровцы. Никто из них его не знал. Никто из них его не... Единицы, которые были, но эти единицы сюда воевать не пошли. Они всех повели. Это как пастухи, которые гонят стадо. Ну, он идет сзади, подгоняет. Он не ведет его за собой. Поэтому этих ребят, которые в него как-то верят, их здесь нету. И это чисто за 30 лет то, что упустили все мы вместе взятые. Каждый занялся своей альтернативной историей. Каждый начал рассказывать, какой он всемогучий и великий, забыв простую истину, что мы были одной большой страной, став там, разделившись, да, самостоятельными, еще что-то, что нельзя судить только так, что вот наше государство еще что-то. Мы для себя должны понимать, что в мире есть еще и глобальная история. Вот в глобальной истории мы должны были к какому-то берегу приткнуться, а не то, что нас должны куда-то подтягивать. Вот мы должны для себя четко осознавать, что есть коллективный Запад и есть Россия. Пытается, конечно, появиться Китай, но давайте начнем с того, что не тянет он. Если экономически еще что-то, резко откажешься от их производства, они рухнут. И это уже на примере Турции было, когда самолет сбили. И поэтому Китай, ну, я лично не рассматриваю как такого игрока, потому что маленькая Япония держала столько лет их в оккупации, пока не пришли советы и не освободили. Поэтому вот есть в глобальном мире две стороны. Коллективный Запад, который зачастую для нас он находится за океаном, и поэтому и наш сосед. И выбора у большинства здесь, даже вот в регионе, где мы находимся, Юго-Восток, он и мыслил, и разговаривает по-русски, и не отходил от своих корней. Он так и остался здесь. Нарисовались те, которые хотели какой-то независимости, еще что-то, ну и они уже начинают задумываться, потому что они идут мимо православных крестов, а официальная их сегодня государственная политика отказываться от православия. Они даже в новогоднюю ночь начали жестко обстреливать, потому что они хотят, чтобы они переключились с Нового года на Рождество. И это все то, что пытаются отдалить, оторвать родное, пытаются из лона семьи убрать, но не получится. Слава богу, что сегодня очень много политиков, которые поддерживают верховного главнокомандующего, и с этой поддержкой можно было идти дальше и что-то делать. И народ поддержал. Потом уже следом подхватили и братские республики. Поэтому, как мы там видим, вначале там Казахстан, другие республики пытались как-то осуждать, кусать, бояться, что следующие они еще что-то. Они потом поняли, что все-таки что происходит на Украине. Они пока стоят в позах, но тот поток добровольцев, который идет со стран СНГ, мне позволяет судить, что риторика там тоже меняется. Спасибо, Ахра. Мы передадим слово коллегам в Южной Осетии. Спасибо, Инал. Вопрос Юрию Павловичу. Ровно 10 лет назад на Украине произошли события, ставшие, по сути, точкой невозврата того, что сейчас творится в стране. И как по-вашему, можно ли было этого избежать, и кто в первую очередь ответственен за это? Ну, сложно сказать, можно ли было избежать подобного сценария, поскольку изначально всеми этими процессами рулили как бы из-за рубежа.
изначально цель стояла в том, чтобы не допустить усиления России, не допустить усиления центростремительных как бы тенденций на пространстве бывшего СССР. Если непосредственно обратиться к предыстории этих процессов, то можно напомнить, как после президентских выборов 2012 года Владимир Путин провозгласил образование Евразийского союза. Мы все хорошо помним реакцию на Западе, где началась нешуточная паника и обвинение в том, что он собирается воссоздавать Советский Союз. И мы помним также такое красноречивое обещание Хиллари Клинтон, что Америка сделает все возможное, чтобы не допустить как бы воссоздания Советского Союза. И по всем прикидкам как бы западных политтехнологов, западных известных как бы политических фигур, которые занимались вопросами стратегического планирования, образование как бы достаточно сильной державы возможно только при наличии союза России, Беларуси, Украины. Ну, еще можно как бы учитывать в определенной степени Казахстан. Поэтому, конечно же, удар был нанесен по наиболее слабому звену, которым оказалась Украина. В Беларуси мы тоже прекрасно помним многократные попытки изнутри развалить ситуацию с помощью цветных технологий, привести к власти марионеточное прозападное правительство. Но там общество оказалось более устойчивым, власть оказалась более эффективной и ответственной. К сожалению, все эти факторы отсутствовали на Украине, где все-таки исторически определенная часть Украины, западная часть, она все-таки была тяготела то к Польше, то к Англии, то к другим западным странам. Поэтому, точки опоры, опорные такие моменты, которые позволили Западу повлиять на ситуацию внутри Украины, их было больше. Поэтому все эти процессы были запущены еще до оранжевой революции. И в течение многих лет, как потом стало, в общем-то, известно широкой публике, шло формирование фактически боевых отрядов, шла подготовка таких радикальных националистических группировок, которые потом выросли в такие нацистские подразделения, как Азов и многие другие. И, к сожалению, власти Украины, они эти процессы то ли проспали, то ли опасались затрагивать, то ли надеялись, что пронесет. Ну, в общем, тут уже сложно понять, какой фактор сыграл решающую роль. Но мы имеем то, что имеем, что Запад с помощью опробованных технологий фактически вновь реализует, проект «Антироссия». До этого похожий проект реализовывался, на Кавказе. И тогда в качестве точки опоры, в качестве военно-политического плацдарма была выбрана Грузия. Что фактически там в обществе были проведены определенные преобразования, чтобы превратить ее в некий маяк демократии, как мы все помним. Через Грузию шла попытка влиять на весь Кавказ, это на Армению, Азербайджан, на Северный Кавказ с помощью подпитки и поддержки различного рода банд подполья. И мы также можем напомнить о тех фактах, когда грузинские в кавычках розовые революционеры появлялись в Киргизии, в Белоруссии, на Украине. То есть это такой передовой отряд, западного авангарда. Но все-таки Грузия в силу масштабов, она не могла оказать такого серьезного влияния на процессы в целом на постсоветском пространстве. Более того, авантюрист Саакашвили привел к тому, что он попытался силой решить проблемы с Южной Осетией и Абхазией, и на этом прогорел. То есть после 2008 года западный проект Грузии, он потерпел достаточно серьезный урон и с тех пор пошел по нисходящей. И потом, то, что было на Украине, то есть в 2014 году, это был запуск аналогичного проекта, но в более серьезных масштабах, в более, грандиозном оформлении. И, конечно же, он представлял гораздо большую опасность для России. То есть, Юрий Павлович, вы считаете, что последствия цветной революции в Грузии удалось локализовать только потому, что Грузия маленькая, а на Украине это все-таки несет затяжной характер? Ну да, в принципе, очень многое зависит от масштабов. Я хочу напомнить, например, все эти дискуссии в Грузии, которые ведутся последние годы. Наиболее серьезный аргумент тех, которые выступают против открытия второго фронта, он заключается в том, что Грузия физически не сможет нанести серьезный урон России, не сможет, как бы там Россия не была занята на Украине, Грузия в любом случае не сможет каких-то серьезных успехов добиться в отношении Южной Осетии и Абхазии, поскольку у нее нет таких ресурсов, нет таких вооруженных сил и так далее, и так далее. То есть вопрос масштаба, вопрос таких технических параметров. Спасибо за ответ, и Инал, мы передаем слово вам.
Максим, вот то, продолжая мысль уважаемого Юрия, получается, что мы, как ближайшая, в первую очередь, Грузия страна, которая, в том числе и Южная Осетия, по результатам этой цветной революции пережила еще одно обострение конфликта. Можно ли вот такую параллель проводить и говорить, что там должен был быть разворачиваться такой же вот конфликт с силами Запада, и вот его удалось локализовать, как вы, ну, что-то мысли? Ну, это не секрет, абсолютно ясно, что целенаправленно Запад, в частности США, ведет политику по сдерживанию России, в частности по периферии. Все потенциальные противники США могут испытывать трудности на своих перифериях, на границах. И с Китаем такое может быть, и с Россией это происходит, мы видим. 2008 год – это первая попытка подорвать Россию, создать вот такую проблему. И это они пытались сделать в Грузии, у них не получилось. И здесь вот интересный вопрос возникает для всех коллег. Давайте вместе подумаем. После 2008 года Запад понял, что не получилось поджечь с юга, с Кавказа. Ну, они не оставляют эти попытки, кстати. И они начали готовить Украину. Я считаю, что Украина, да, проект Украина как антироссия, это Грузия в квадрате. Вот мы же не говорим о том, что после завершения специальной военной операции на Украине и достижения всех поставленных целей Запад успокоится и прекратит создавать дополнительные проблемы на периферии. Вот что будет после Украины? Да? Какой тут следующий вызов? И очень часто вот мы, понимаете, мы реагируем на те последствия, которые создает для нас Запад. Мне также интересно было бы представить вот такой же диалог сейчас, да, между какими-то западными экспертами, которые бы обсуждали противостояние США и Канады. Вот в этом случае мы бы, да, выполнили бы свои задачи по сдерживанию США. К счастью, у России и у большинства мира нет таких агрессивных, империалистических, амбициозных планов, как у США. Доминирование, ограничение, выкачивание ресурсов и так далее. Украина – это просто один очередной этап. За ним будет еще следующий. Как мы будем готовиться к нему, как мы будем реагировать на это все. Во-первых, нам нужен период процветания и спокойной мирной жизни. И, к счастью, мы видим, что мы целенаправленно движемся в этом направлении и успешно отбиваем многие атаки. К сожалению, нам приходится отбивать эти атаки. Мы их не смогли провести правильную как бы превентирование, да, превентировать эти, предвосхищать эти атаки. Где-то получается, где-то нет. В плане Украины, да, с какого-то момента можно говорить, что Украина целенаправленно шла по этому пути. Если вот взвесить весь этот исторический путь, и можно проводить параллели с другими странами, и где может возникнуть такой вот потенциальный конфликт. Я считаю, что сразу после развала Советского Союза и вот появления украинских олигархов, понимаете, Украина тогда, получив в наследство огромные ресурсы, огромные производственные мощности, индустриальные мощности. Единственное, наверное, Донбасс, люди, шахтеры, работящие люди, которые продолжали работать в шахтах, продолжали свою работу, несмотря на падение уровня жизни и так далее. Но, тем не менее, что делала украинская, как появились украинские олигархи? Они фактически распилили огромные производства, огромные заводы, распилили его на металлолом и продали на Запад. Когда у них кончился металлолом, они начали продавать землю. Когда у них кончилась земля, они начали продавать свою геополитику. И продавая геополитику, торгуя геополитикой, они пришли к такому пониманию, что единственная возможность, что они могут продать, это выступать в виде тарана против России. С чем они, как говорится, с этой задачей, они, как говорится, со всем стремлением и, как говорится, с чистой
с чистыми помыслами и верой в европейское будущее для Украины втянулись в этот ожесточенный конфликт, в котором погибают их граждане в огромном количестве, и экономика разрушена вообще практически. И более того, они считают, что Россия их основной враг, и не видят самого главного врага, который управляет им. И от Польши им достанется в скором будущем. США могут их просто, ну, как это и происходит, обычно американцы делают, они используют их как полезных идиотов, потом выплевывают. И что будет потом? И к кому обратиться потом Украина за помощью, когда все эти процессы произойдут? Ну, очень много здесь вопросов, и просто пытаясь как бы анализировать прошлое Украины и смотреть в ее будущее, потому что я считаю все-таки, что это прекрасная страна с прекрасным народом, который оказался обманут и брошен своей элитой, верхушкой. И вот Ахра подтвердит, очевидно, общаясь тоже со многими пленными, что среди них есть люди, которые оказались заложниками этой ситуации. И их просто взяли и насильно бросили в это жерло войны. Ахра, вот говоря, мы сейчас говорили о параллелях событий в Грузии, революции роз в Грузии, событий на Украине. Как вы видите эти параллели, и в этом контексте вспоминается, что при событиях при госперевороте на Украине также Саакашвили направил на Майдан снайперов, которые оппозиция в дальнейшем обвиняла нас в убийствах на митингах Януковича, но мы знаем, что грузинские снайпера были направлены в Саакашвили. Как вы расцениваете, вспоминаете те события? Когда все начиналось, я как простой, наверное, обыватель совсем наблюдал с дистанции, находясь в Абхазии, наблюдал через интернет. Потом, когда уже самая активная фаза Майдана пошла, была 28-я грузинская сотня, которая охраняла Майдан. Я, как недовольный абхаз якобы происходящим в России и так далее, ну, короче, создал себе такую репутацию и смог к ним вклиниться в доверие. Конечно, приходилось мучиться, потому что у них все-таки касаемо языка получше, чем у многих кого, и они в основном общались на грузинском, приходилось половина всего переписывать. Но все разговоры в основном этой сотни заключалось в том, что вот да, мы охраняем Майдан, мы ходим, но там вот тому деньги не принесли, тому не достали. Каждый вечер начинался разбор полета финансовый, что мне дает понять, какую сумму, что они получали. Простому стоящему человеку с плакатом это 200 гривен. На тот момент курс был там 4, можно так грубо посчитать, да, там, ну, 1000 рублей в среднем, скажем, потому что ценовая политика здесь на продукты была ниже, и за счет того, что плотность населения больше, логистика не сжирает, и поэтому, как бы, если здесь это 800 рублей было, но физически это можно было рассчитывать как 1000-1500 с экономическими возможностями там в магазинах России, потому что здесь более это доступно было. Поэтому, скажем так, что смотря на всю картину того, что происходило пока из дистанционной внутри, я предполагал, что это чисто цветные революции, как в Грузии было, продолжение там. Вот я думал, все так будет. Поверьте, нет, это не оранжевая революция, которая там в 2000-х была. Это один в один то, что происходило 92-й год у нас. Просто не растянули они там, как у нас были митинги студентов, а потом в 92-м уже это апогей случился. Это все случилось в течение 3 месяцев. Также вышли студенты, также студенты выхватили, потом вышли возмущенные политики, все подхватили, как будто все негодовали. Даже посмотреть кадры, когда стоит толпа, и в нее вклиниваются с разных сторон по 10-15 человек, доходят до силовиков, затеивают с ним драки, потом отходят, силовики начинают, конечно, они же там тоже же люди, начинают агрессировать, кто-то дубинку поднимет, кто-то щитом щитком кого-то ударит, и все, и масса потом вклинивалась, но не раскачивалась, не было той крови, которой нужно было. Поэтому туда вклинились и вот эти грузинские снайпера, которые они на себя ответственность эту взяли. Потом туда, конечно, и нынешний президентский полк Омега там был вместе с ними. Даже были кадры, если помните, когда депутат вывозил винтовки. Там не просто, там одних грузинов обвинить не получится, просто грязную работу они на себя взяли,
Но потом, когда их опрокинули, они там года 3 назад, они или 4, не помню, выступали, рассказывали, как что случилось, потому что их преследовать начали, потому что они понимали, что им не дали того, что они рассчитывали, а на них просто рассчитывали, что им дадут единоразово, а те, видать, хотели пожизненно, чтобы их содержали. И начали уже, думая, что дешевле будет от них избавиться. И те, опасаясь за себя, уже начали вот так в открытую как бы страховать себя, выдавая информацию, показывая, что они еще могут быть нужны, потому что они носят какую-то информацию. Поэтому в благодарность Саакашвили получил пост в Одессе. И я помню, когда мне надо было достать из соседнего подразделения в 2014 году тело бойца, который погиб на нейтральной стороне, и я связался с 28-й Одесской бригадой, на что одесситы говорили, что нам надо возвращаться домой и вычищать, потому что дома мы уже как в гостях. Саакашвили все райотделы, все быстро под себя начал переделывать, начал делать маленькую Грузию в Одессе. Но, как видите, не сильно это у него получилось. Поэтому сравнивать то, что происходило, я бы сравнил с 92-м годом, просто в ускоренной версии. И придя сюда, я это почувствовал, потому что я орал, тогда еще находясь в Абхазии, трубил во все колокола всем тем активистам, кто здесь был, чтобы они остановили МВД, что потом не будет оружия. И поверьте, я когда приехал, я нарвался еще на дубинки, нарвался на СКС с 3 патронами. И вот последний как раз отряд ППС уходил в Мариуполь вместе с Беркутом, чтобы потом сюда прийти в рядах национальных батальонов. Мы это остановили, потому что одного из бойцов мать пришла, говорит, он не хочет идти, но его держит присяга. И мы ходили, всем объясняли, что присяга дается народу, а не правительству. И вот эти перекачивания, вот это все людей затмевало непонимание, потому что простой шахтерский народ, он понимал, что настаивать свою территорию и так далее, но мнение формируют элиты. Элиты не получали никаких гарантий, и плюс здесь они всегда была мода на разворовывание госбюджета, а госбюджет где не могут держать. Они его держали, конечно, за границей. И поэтому всю жизнь он воровал, и под конец жизни ему говорят, если не будешь делать вот так, то останешься без награбленного. Поэтому мы всегда говорим простую истину. Где твое злато, там твоя душа. Вот душа всех политиков Украины была на Западе, потому что все их имущество, которое они воровали, оно хранилось там в банках, они там рассчитывали на какие-то колоссальные проценты. Ну, жадность есть жадность. Поэтому, вот, получив под угрозой, что Янукович пытался заигрывать с одной и с другой стороной, почему он там не выдавал, хотя был бы жестче, как в Беларуси, просто вышли бы силовики с какими-нибудь хотя бы резиновыми пулями, они просто бы стояли и их бы жгли. Была бы другая ситуация. Когда увидели, что силовиков можно жечь, можно бить, уже там понятно было, что эта власть не устоит. Даже элементарно, зачем надо было покидать территорию страны, когда можно было приехать в Донецк, здесь сесть, не получалось. И, конечно, еще проблематика в том возникла, что сразу республика подняла свои знамена. Хотя если бы она подняла украинский флаг, тогда бы в мире задумались и не ссылались бы на какой-то сепаратизм. Поэтому из-за неопытности, из-за неподготовки, вот здесь сразу видно, что здесь никто к этому не готовился. А та сторона явно к этому сильно готовилась. Вот все проводя, взвешивая, если на трезвую смотреть, будет понятно, что Донецк, Луганск воевать не собирался. Донецк, Луганск не собирался от Украины отделяться. Севастополь, Крым, они всегда считали себя не просто русскими городами, они себя считали Россией. Там, может, такие настроения бы и были. Здесь они возникли за то, что сюда на технике пошли, начали их давить, начали их не слышать, начали притеснять русский язык. Хотя все здесь, которые жили, всегда себя называли русскими. Даже Киев, он на 80% был русским, а и 100% русскоговорящим. Сегодня там смотришь на них, уже моему слуху привычно украинская речь. И я когда понимаю, как он себя мучает, тот же Зеленский, как он себя мучает, пытаясь говорить на украинском языке. Потому что он мыслит по-русски, потом переводит это на украинский и пытается это изложить. Это все накручено. Это не те, это продолжение, наверное, цветных революций, но они больше окунулись к тому, что делали у нас дома в 92-93 году, когда пытались не политические какие-то дрязги произвести, а именно национальный клин вбить. Почему они начали национальных героев создавать? Почему они начали говорить, что украинец, он не русский?
и вот это все внедрять. Даже элементарно вот за последний месяц, которые ко мне пленные попадаются, да, 2 из них были разнорабочими, которые успели поработать в России и потом поехали работать в Польше. Он говорит, зачем мне эта Польша, когда в России, говорит, я почти не работая, говорит, получал, ну, он там разнорабочим был на стройке, там что-то сделает там до 6 часов вечера, он получал $3500, которые отправлял домой. До этого он больше, наверное, получал. Это то, что он сумму скапливал в месяц, мог отправить домой. В Польше, говорит, я 2 раза больше работал, говорит, и домой получалось только отправить, говорит, 500 евро. Поэтому все те, которые пытаются сравнивать заработки там и здесь, ну пусть они вот просто простой работяга, его слова. Я им больше верю, чем тем, которые пытаются какие-то аналитические справки нам давать, не ссылаясь на расходы и налоги. Поэтому здесь народ заложники. Их повели, их загнали в военкомат. Только другой вопрос. Они все-таки в нас стреляют. Они же не идут сдаваться, пока мы к ним не придем и зашкварник их оттуда не достанем. И мы для себя понимаем, что за 30 лет их сильно ранили в мозг. Но Россия уже одну гражданскую войну пережила, и это переживет. Это гражданская война. Это Первая мировая война, касаемая позиционности, потому что блиндажи, дроны сковали нас так, что мы воюем позициями, мы как в старину делаем подкопы, взрываем пулеметные точки. И это Вторая мировая, потому что соотношение стран, которые помогают Украине, которые из нее сделали полигон, показывает, что мы воюем против как минимум 34 стран, которые финансово и техникой участвуют. Ну, еще есть ряд стран, которые там флажочками махают. Ну и Россия, уже не та Россия, которая Россия, она показала, что войну можно вынести и за пределы. И поэтому как-то случайно нарисовался Израиль, как-то случайно начались дрязги в Техасе. И все случайно возникает. Пока все думали, что Китай там где-то начнет, но нет. И в итоге потом еще Северная Корея сказала, мы здесь есть. И уже Запад начинает задумываться. А в шумок под это Америка чартерными рейсами вывезла все заводы из Германии, потому что подорожавший газ в 3 с лишним раза не позволял производить. Но другой момент, заводы ушли, рабочую силу-то никто не заберет. Это социальная нагрузка будет на ту Европу, которая там останется. А Германия это прогрессирующая экономика Европы считалась. Вот посмотрим, что через 2-3 года с ней станет. Она начнет сама себя сжирать. И поэтому мы вернемся к теме параллели, наверное, завершая уже эту тему. У меня вопрос к Юрию. Завершая тему параллели революции рода, цветной революции на Украине, все-таки позиция Грузии по отношению к Абхазии никогда на деле не менялась в пользу мирного урегулирования. На ваш взгляд, был бы вероятен новый виток конфликта, который произошел в 2008 году, если бы не революция роз 3-го года? Ну, как бы, история, конечно, не терпит сослагательного наклонения. Если предполагать, что остался бы тот же Шеварднадзе, то, как бы, возможно, в силу того, что он уже погорел на попытках силовым путем решить все эти вопросы, он бы, возможно, вел себя осторожнее. Но, в принципе, мы понимаем, что в грузинском обществе весь этот национализм, весь этот провинциальный фашизм, он заложен давно. Эти настроения даже сейчас в Грузии они имеют очень серьезное место, и даже сейчас там есть серьезные настроения. Просто другое дело, что после 2008 года они наконец-то поняли, какие последствия их могут ожидать. Поэтому, скорее всего, не было бы Саакашвили, был бы другой лидер. Был бы другой лидер, который бы опять внушил им возможность силой решить все противоречия с абхазами и осетинами. А тут еще и, конечно же, политика Запада, который попытался раскачать Кавказ и окончательно оторвать от России. То есть внешние какие-то факторы, внешнее влияние, оно никогда не будет эффективным, если нет внутри почвы, если нет внутри сил, которые готовы в свою очередь использовать внешние факторы, внешние силы для решения своих каких-то узкопровинциальных задач, как это происходит очень часто в Грузии. Например, в той же Грузии сейчас я наблюдаю такую трагикомическую картину, что наконец-то осознав, что Запад никак не хочет помогать им возвращать силы Абхазов и Осетин, они начали уповать почему-то на помощь Китая и на помощь Турции. И почему-то кажется, что если смогут они их уболтать, как в свое время, значит,
вешали лапшу на уши западным политикам, что если они сейчас с китайцами и с турками провернут уже, значит, канитель, то они за них, грубо говоря, впишутся, значит, в отношениях с Россией и начнут им как бы возвращать эти так называемые территории. То есть, опять эти настроения в Грузии никуда не делись абсолютно. Значит, те возгласы, выкрики и митинги, которые бывают в отношении, значит, русских, российских туристов, все эти заявления со стороны Зурабишвили, что ей неприятно слышать русскую речь и многое другое, то есть все это говорит о том, что весь этот провинциальный фашизм, он в Грузии по-прежнему прочно сидит. Просто единственное отличие в том, что нынешние власти, они все-таки хорошо помнят уроки 2008 года и не хотят оказаться на месте Саакашвили. А так, после Шеварднадзе не было бы Саакашвили, был бы другой. То есть без разницы, настроения были, реваншизм он никуда не делся. Поэтому все это благодатная почва. То же самое на Украине. То есть все эти настроения националистические, которые в конце концов выродились вот в форму такого неонацизма бандеровского, они присутствовали в значительной части элит, среди этой так называемой либеральной интеллигенции, плюс возвращающиеся мигранты, которые потомки как бы недопитых бандеровцев, которые начали массово возвращаться на Украину после развала СССР, они тоже сыграли свою роль. Сразу нескольких факторов, оно приводит в такого рода последствия. А если еще и оппонент попадается нерешительный, не умеющий вовремя оценить риски и последствия, то получается то, что получается. Спасибо, Юрий. Наталья, я передаю вам слово. Спасибо большое. Я бы хотела еще задать вопрос Ахре. Вы посвятили много лет защите Донбасса, вы воочию видели страшные плоды Евромайдана. И вот такой вопрос интересует, насколько отношение такое киевского режима к жителям Донбасса разделяли широкие слои украинского населения? Скажу так, что украинское население за 30 лет привыкло жить своим районом, потому что их сильно удивило, когда бомбить начали Киев. А нас за что? Это же не Донбасс. А что, Донбасс можно было? Они уже его Донбасс как свой не считали, они его как полигон воспринимали. Момент в чем заключается, что руководство республик, оно никогда не ограничивало хождение. Вот, и чтобы вы понимали, пробки были по 8 часов. По несколько десятков километров в очереди стояли люди, родственники между собой общались. Не было такого, чтобы разорвать. Но все равно, вот даже с тем же общением, вот столько перемещения людей, вот чтобы там как-то это чувствовали, даже смотря их юмористические какие-то шоу, смотря фильмы, смотря новости, для них это было бы как будто прогноз погоды где-то в конце. Они не воспринимали эти территории и что здесь идет война. Для них более болезненно был, наверное, потеря Крыма. Они все время говорили за Крым. Даже контрнаступление, они пошли не сюда, где основные силы, где все, а пытались прорваться к Крыму. Для них вот это вот как идея фикс или еще что-то, им надоумили. Это в средневековье, наверное, там, где выход в море и так далее, многое решалось. Так сегодня есть еще и воздух, и самолеты, но все равно вот они считали, что они прорвутся, что у них там что-то получится оккупировать, что-то сделать. Ну, мышление, поверьте, что они вот на этих двух территориях было, что их бомбить можно, и всему остальному населению было все равно. Даже вот сегодня, общаясь с военными, которых мы берем в плен, да, вот они все говорят, когда началась война. Ты задаешь, когда началась? Он говорит, ну, в феврале, говорит, 22-го. Вот те, которых мы в основном сейчас в плен берем, для них война началась в феврале 22-го. Поэтому по их мышлению ты поймешь. Я понимаю, это тот, который там регулярные войска России пришли, еще что-то. Он там, может, был молодым, не обращал на политику внимания там, внешнюю и так далее. Но это внутреннее. И для них война началась только в 22-м. Для меня она в 14-м, который сюда помогать пришел, и тот, который здесь жил, для него оказывается в 22-м. Поэтому здесь широкие слои населения, скажем так, что по привычному методу свадьбы в Малиновке им было все равно, им было плевать. Спасибо. Спасибо. И у меня завершающий вопрос к Юрию Павловичу. Какие уроки могут извлечь страны Закавказья из опыта Украины в период оранжевой
я думаю, могут быть только следующие, что нельзя превращать себя в пушечное мясо в интересах как бы каких-то внешних игроков, каких-то геополитических центров, которых интересует только тот ущерб, который та или иная страна может нанести России. Сейчас именно это произошло с Украиной, в свое время это произошло с Грузией. То есть они превратили себя в пушечное мясо, самое такое банальное, и фактически поставили крест на всех тех возможностях, которые имели. А та же Украина, она могла стать очень сильной, очень сильным процветающим европейским государством, которое бы по своему развитию намного превосходило ту же Польшу. А сейчас мы видим, что происходит с Украиной и какую роль в этом играет Польша. То же самое Грузия. То же самое касается других, значит, стран Закавказья, которые сейчас как бы Армения тоже находится на перепутье. Ну, с Азербайджаном как бы ситуация проще, они все-таки достаточно прагматично и давно уже как бы выбрали свой путь и как бы не собираются исполнять роль какой-то там второстепенной скрипки в тех процессах, которые заказывает Запад. Поэтому самый главный урок: каждая страна должна исходить из своих национальных интересов, не пытаться торговать собой на рынке русофобии западной и выстраивать отношения, опять-таки, исходя из того, что другие страны, соседние страны имеют свои интересы, имеют как бы свои предпочтения, приоритеты. То есть самое главное — это отказываться от того, что можно с помощью радикального национализма, можно с помощью подпитки каких-то пещерных нацистских воззрений добиться какого-то желаемого результата. То есть в глобальном, в обширном подходе должен произойти отказ от национализма, отказ от правительного фашизма. К сожалению, до конца этого не происходит. В том числе это касается системы образования, в том числе это касается общественных отношений. Спасибо. Инал, передаем вам слово. Максим, Абхазия за последние 30 лет пережила несколько событий, которые можно было бы характеризовать как смену власти путем митинга. Это события 4, 14, 19 годов. Однако ни одно из этих событий не характеризуется как цветная революция. В чем, на ваш взгляд, особенность Абхазии, как это удается избегать в нашем обществе? Это уникальная, неповторимая специфика нашего общества. Это абхазская демократия. Немного гипертрофированная, немного своеобразная, но наше волеизъявление народа, оно проявлялось не только на современном этапе, в современной истории, да, после обретения независимости. Представьте, еще в советские времена, в советское время, не боясь жестоких репрессий со стороны центральной власти, наш народ практически каждые 10 лет поднимал восстание за защиту своих прав. Поэтому это есть особая специфика. И нельзя сравнивать Абхазию со многими другими вот этими случаями, как Украина или Грузия. Здесь по-другому все. И трудно себе представить, что приедет какая-нибудь там помощница Хиллари Клинтон или еще кого-нибудь, и будет нам раздавать печеньки, и мы в едином порыве пойдем будем бороться за какую-то непонятную демократию. У нас всегда была здесь демократия, общество всегда участвовало в процессе создания своей государственности и своей страны. Мы всегда достигали наших целей благодаря объединению общества. Извините, может, пафосно чуть звучит, но считаю, что это так. Я этот же вопрос хотел бы адресовать и вам. Ну, скажем так, что Абхазия уникальна тем, что как губка впитывает все, поэтому у нас и свои есть люди, которые приезжают, печенюшки раздают, потому что помним депутата Государственной Думы, который высказывался против народа, а в итоге там он скупляет земли, поэтому эту тему лучше не затрагивать, поэтому это болезненно. Самое одно, что абхазский народ до сих пор имеет свой голос, многие пытаются его пририсовать то к власти, то к оппозиции. Нет. Там, где говорится истина, он всегда приходит. И поэтому на митингах вы встречаете 50-100 человек, а когда судьба народа решается, собирается десятками тысяч. Поэтому это мы неоднократно знали, неоднократно замечали.
мы, наверное, привыкли всегда где-то в горе объединяться, потому что какие-то такие судьбоносные решения, даже на каком бы ты лагере не был, всегда плечом к плечу становились. Поэтому это всегда отличало, наверное, нас. И слава богу, что мы это сохранили. И знаете, как бы каждая революция, что происходило в Абхазии, я помню всегда одни и те же лозунги, что мы откатываемся на 20 лет назад, там, на 30 лет назад. Начнем с того, что каждая революция принесла свои плоды. Похищений стало в 95% меньше, убийств стало меньше, власти чуть-чуть понимают, что все-таки народ слышать надо, начали с ними, конечно, пока только заигрывать, пока не исполнять их волю, изъявления и так далее, но это все впереди. Но момент в том, что каждая революция, и она была в основном молодежная, приносила свои плоды и давала понять людям, что молодежь жива, молодежь свою страну любит, молодежь думает и двигается вперед. Конечно, выборами показать всему миру идти было бы намного правильнее, лучше, но темперамент нашего народа пока не позволяет, потому что, если вы замечали, когда заходите в администрации, там, руководящие какие-то кабинеты, двойные двери, вот там, видать, кроется тот портал, потому что человек, который в них входил и садится в то кресло, он, видать, там ногами, руками прирастает и забывает о том, что все-таки народ его выбрал, надо о нем думать. И поэтому приходится иногда, наверное, действовать там каждую пятилетку, 10 лет так, но момент заключается в другом, в том, что наша страна курс не меняет. Что власть, что оппозиция. Мы все смотрим всегда в одну сторону. Слава богу, что первый президент Республики Абхазия проложил рельсы. И вот просто меняя вагоны, мы идем по прямой. И мы всегда знали, что самый короткий путь от точки А к точке Б – это прямая. Не петляя, не виляя, как есть, так и говорим, двигаемся. Да, мы такие. Да, нас называли дикарями, но те, кто нас называли дикарями, где и что у них происходит. Поэтому мы были государством. Просто у нас в обиходе, вот даже сегодня мы слушаем молодое государство. Родные мои, мы рассказываем, что мы там древнее всего, что есть на этом свете. И почему тогда мы молодое государство, я понять не могу. Может, то, что мы обрели какой-то суверенитет и еще что-то, но это совсем другое. Это политическая история. Для народа мы не молодые. Особенно люблю, когда едешь, разбитый дом стоит, и человек говорит, это после войны. О, Райгуш, возьми, почисти, что там после войны, 30 лет будем так жить. Но теперь что, прийти в село, сказать, что должен президент прийти с электротохой? Каждый должен свое место знать, каждый свое должен знать. Если любишь ты страну, ты должен быть полезным там, где находишься. Если ты не можешь свой дом почистить, что-то сделать. Даже элементарный простой пример приведу. У нас народ отправлял на войну. У нас всегда давали лучших лошадей, лучшее оружие, чтобы представлял свое село. Я, когда приезжаю в Абхазию, меня на границе встречают все силовые структуры. Бедным объявляют тревогу. Ора, я домой приехал, я не к ним приехал. Но другой вопрос заключается. Приезжают домой, приезжают мои братья. Теперь следующий вопрос. Ора, что у меня дом умер? Где вы все находились? Почему у меня трава по грудь стоит? Почему таджик должен приходить, понимая, что я ушел на войну, не беря ни деньги, не рассказывая, что он пришел? Я просто понимаю, что это был он. Приходит чистить мой участок. Он мой дом, мою Абхазию любит больше, чем те, которые об этом заявляют, громогласно в галстуках бегают. Вспомните свои корни все, а потом вернемся уже к остальным и к политикам, потому что раньше у нас модно как было? Побежал, на заборе занято написал. Сегодня же этого не делаем, потому что общество к этому привело. И если общество приведет политиков, что нельзя так делать, так и не будет. Но сегодня общество у нас такое, что пытается вперед политика что-то продать. А политик понимает, что он подписывает, поэтому говорит, а где моя доля? Поэтому поменяем общество, поменяем свое мышление, поменяются и они. Их тоже обвинять не Спасибо, можно. Но Ахра. Мы приближаемся к завершению. Я не могу не спросить в конце нашего мероприятия, так как все сопереживают, пятнашки сопереживают вам. В различных телеграм-каналах стала распространяться информация о том, что против вас заведено уголовное дело за неисполнение приказа. Могли бы вы прокомментировать это? Конечно, я родного отца не слушал, и поэтому, если я сейчас начну перед кем-то выслуживаться, отдавать честь, бегать и так далее, я оскорблю память своего отца. Поэтому я такой, какой я есть. И когда мне говорят, что
они имеют право меня перевести куда-то. Слушайте, я доброволец, который пришел. У меня есть обязанности моих ребят, которые ко мне пришли. Поэтому просто перейти, оставив своих ребят, я не мог это сделать. Плюс есть еще, когда не знаешь, как поступить, поступай по закону. Там просто за то, чтобы поднасолить, так как сегодня мы еще прошли километр, да, я вот в розыске, не в розыске, просто там пока уголовное дело, да. Но вот сегодня мои ребята продвинулись еще километр, освободили фильтровальную станцию Донецка и так далее. Мы на это не смотрим, потому что посмотрите мой жизненный путь. Первое уголовное дело, что ли, за меня? Ну, начнем с того, что я своим оружием, да, как они мне предъявляли там в Абхазии, охранял этого президента, и он же меня посадил за это же оружие. Ну, спасибо. Ну, я такой, какой я есть. Я прямой, я люблю свою страну, люблю свое отечество, я его защищаю как могу. Если так я вижу, что правильно, я так и буду делать. Я не могу подстраиваться под чье-то мнение, потому что у меня самое главное мнение – это мнение моего государства, моей страны, моей земли, потому что меня туда потом положат. Поэтому я живу, как живу. И это не первое уголовное дело, которое, ну, посмотрите мою историю. Ну, характер у меня такой. Ну, не могу я сказать так точно, есть отдать честь, потому что честь, не они мне ее давали, и по жизни она со мной, и она при мне. Это Спасибо, есть, это Акра. сейчас рассказывать, но перспективы это не имеет, потому что я должен сдать вначале дела и должности, потому что есть такая статья «халатность» называется. А когда у меня дела и должности должным образом не принимают, я не могу просто пойти в другое место, потому что халатность – это еще хуже статья. А еще в уставе написано заведомо преступный приказ не стоит выполнять. Спасибо, Акра. Мы завершаем видеомост Сухум Цхинвал Донецк. Я благодарю участников, что нашли время на нашу сегодняшнюю беседу. До новых встреч. До свидания.